Для цилиндров все, той стороны написано всякие разные для дизелей разных размеров, разных да, самых. Да, сами льем. Это мы сами выливаем. У нас абсолютно замкнутое производство. Получаем чугун, металлолом, льем это все. Мы имеем лицензию, положено, но мы не собираемся, мы покупаем, Вы покупаем, Волк, чугур, волн, надо? покупаем Вон, и вперед а изготавливаем, он. льем масло, льем эту гильзу, обрабатываем на наших станках, получаем такое сложное изделие. Это три дизеля. Это дизель современный, который до 49 который сегодня у нас бегает довольно серьезно. Здесь эти вот тоже для них насосы, здесь это продукция для тематики Делаем переборную трубку. Делаем переборную Вот наша Это точка, да. наша втулка, которую мы в прошлом году встретили с Романом. Она говорила, здесь, у тебя 20. Есть проблема, который барнаульский. Мы сделали полностью. Опять же. Для жетоновского Так, точно. И э, делаем кольца, делаем, э, дорабатываем поршня. А что еще, кроме кольца? Кольца, поршня. Мы делаем губки полностью. И И наш по, для да, шпортневой БТР. Да, по всю шпортневой да, под дизель. Да, для дизеля БТР. И мы посылаем им упакованную, укомплектованную. Они берут с ГП ящик, устанавливают на дизель. Шесть штук. Все, дизель установлен. Быстро. Для них хорошо, что с одного потребителя, то есть одного дизель. поставщика, да, одного. Они знают качество наше. Приезжают сюда. Это пальцы, это для, все для тепловоза. Это... Какой да, мы... дизель, такой и палец. Так, войдем, не войдем. Давайте мы, наверное, войдем в максимум много. Можно отказывать дела. Да, с проложением? С продолжительными мы всегда проблема есть. У работающего предприятия. Это нормально. Они как иголки, которые не дают расслабиться. Как шука, которая не, я должен. Не, оно потребляло у нас, но они получают дизеля с колонной А бобит у кого закупали? А мы, мы, мы бобит покупаем вы э, раз купили в Рязани, чтобы получить качество. В Луганске нет. Нет. Э, СБУ нас объявило у нас объявила контрабандистами. Да, официальные договора, все мы контрабандисты. Бог с ними думает. А, Вот сюда вот. Андрей, а, Андрей да. не выпадет. Значит, очень социально направленное предприятие. Это значит, а мы сейчас в любой говорим, раз когда идем, обращаюсь, да. у меня вопрос и сейчас все-таки... Это... Я... Производство. Что у вас сюда? Вот, э... Проблемные вопросы, да? Да. Что? Вы знаете, что мы сказать? Для производства. Для производства. Ну, для, для производства. Ну, вот, например, да, вот поставка куда? Вот, а, сырье здесь чего? Откуда берете? Если mm -hmm. там какие-то вопросы, что про это, то надо Хорошо. Подскажите. Да, а, да. Да. И вторая номенклатура у вас вся цифровая, в ну, электронном да. виде уже все. Конечно. То есть можем на сайте где-то взять. Да, безусловно, да? конечно, а, да, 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 да. У нас, э, А индийские рынки там, например, там. А, локомотивов таких нету. Там, Только у нас. Там катрипиллер, а. в основной основная масса ставится. А -а -а. Ага. Иди И это самое. О, отлично, да. Пойдемся, да. это у нас на сборочный цех. Будем. Есть динамо. Thank you.

и И Станки стоят, мы делаем, потому что всякое бывает. И что здесь самое главное? Когда мы в 2013 году его поставили, у нас практически в разы упал брак. И из вот, 2 часа 40 минут обрабатывали на всех операциях. 3 -5 -5. И, брака. и, брак, брак, и, Собственно, не смотрел на это дело, а сегодня принял решение. Сегодня, а да? на прошлой неделе. Проселятся? О! Оно открыло в чем проблема сейчас возникла в этом самом, ну вы сами знаете, это подготовка персонала. Это вопрос номер раз. Катастрофически. Я тиран Сатрап, он без выходных. Да. И люди без выходных. У нас объема производства. Во, мы не успеваем. Вот в чем проблема нашего завода. А Недостаток. Это, это, это завода Правительство приняло решение, да? О, Так мы в этом году мы приняли решение у себя. Мы делаем, э, взялись на работу человека. Судьи его учите у себя, да? Мы пытаемся для своих нужд. Только они получили образование и свалили. И свалили. Но мы а понимаем, привязывают договоры контракт, а ему выгодно заплатить ну, и уехать, когда он нашел работу где-нибудь за границей. Когда-нибудь поехал в Словакию, друзья, притащили. Ну, толковый, да. да. Да, и что мы можем делать?

Да. Финансовый результат. Стандартная У нас схема. вот такая. Мы взяли 4 миллиона, собственник <существует> нам дал. Долларов. Ну и что вы можете теперь сделать? А взяли их. А экспортируете вы что-то или нет? Да, конечно, экспортируем. От, от, от предприятия этого или от смежных? <существует> и от себя, и от нашего собственника. Почему? Вот. У него коммерческая служба и наша коммерческая служба. Получается, барышни он получает сегодня по сегодняшнему курсу. Ну, вот а молодец, ажисоп, мы тупик. ложим сюда, да? Ажисоп? Нет. Нет, вот тут давайте, чтобы мы были... Хорошо, э... будем в инвертитет Идет инвертитет, туда, да. на Да, а, первый портал, вот, да? Нормально, первый квартал выполнен. А импорт из Китая. А что за импорт из Китая? А мы покупаем иногда трубку у них, потому что э, покупать ее в Артемовске бывает дороже. <сюх> я, скажу, считаю, да. Да. Да, честно сказать, да, честно. Просто вы вежливы, что вы вежливы. Вежливы, я знаю. Вы вежливы, я знаю. Да, молодец, я Да. Иногда я не что вы вежливы. еще по импорту? По импорту покупаем а почему? Состав металла? да. вот вроде бы одинаково, вроде бы все, а такой твердости и износостойкости нет. Мы пробовали, потому что нам не интересно покупать себе за Ну, дешевле же, надо продать. Но получается, потому еще по, по, по показателю по экспорту отсутствия возмещения. 200 тысяч, 248 предприятий в остатке 21 строчки, то есть и в последнее время предприятия не заявляют о возмещении Боже, я уже просто скучив за працюючими предприятия.